Вам может казаться, что чайник чистый и в нем нет накипи, но стоит хоть слегка потереть его губкой с содой, вот что бывает с губкой, вот это вот на губке как раз таки, это накипь и грязь. А вот что внутри чайника, если добавить туда немножечко воды потом. Так что накипь в чайнике все равно образуется, несмотря на то, что у него эмалевое покрытие изнутри. Поэтому посуду надо периодически менять. Мы вот пойдем за новым чайником. Так что имейте это в виду. Даже если снаружи кажется, на первый взгляд, как будто накипи нет, она есть. Он был изнутри изначально черного цвета полностью, а теперь какой-то коричнево-грязный.